Ой, друзья, всем доброго времени. Ну, не знаю, что делать с этим котом. Кот вообще я не знаю, из рук вышел. Его ничем не оторвешь от любимого занятия. Я уже короткий ролик снимал, рассказывал, что я теперь понял, почему Митя не ходит на улицу гулять. Потому что раньше у него была возможность к соседям набеги устраивать. Он вышел на улицу, типа пошел гулять и раз к соседям заглянул на пельмешки жареные. Ну или что там у Герды лежало. До этого была другая собака там. Вот. А теперь, когда забор перекрыт с прошлого года, ему уже неинтересно улица стала. Кузнечиков еще нет. Воробьев, маленькие эти птенчики еще не народились, чтобы охотиться за ними. Митя с осени прошлого года устраивает набеги вот на кухне. В мойку вот посуду моет, видите, вот от яичницы. Покушали яичницу, тарелки чистые, просто остался, знаете, запах или что там, разводы от желтка. Вот он вот это все так усердно слизывает, ну просто вообще. Вот. Ну, плюс моет, значит, плиту. Он прям туда вот под решеточку языком залазит и слизывает, ну, капелька, когда что-то жарится. Вот, масло вот это вот. И вот он себе нашел себе занятие. Вот такое вот. Посмотрите, как это он усердно делает все. Ой, Митя, ну я не поверю, что ты голодный. У тебя бока уже, как у меня живот, так у тебя бока свешиваются. Я его когда на руки беру, у него уже вот здесь вот жирок на попе появился, вот здесь вот. Понимаете, что? Он же не похож же на голодного кота, посмотрите. Мить, ну оставь, пожалуйста, в покое. Вот. Я, друзья, его не ругаю. Как вы понимаете, он обнаглел. Он уже все, он мне на голову сел, этот кот. Вот. А что с ним делать? Вот был бы другой, прибил бы. Но Митю нельзя. Он, посмотрите на него. Митюш, покажи. Покажи свое лицо. Покажи. Митюша, ну что, добытчик ты наш. Посудомойка, и уборщик, и все, и контролер. Ты уже не помещаешься в эту мойку. Намыл посуду столько, что уже, наверное, килограмм прибавил. Честное слово. Не, ну серьезно. Смотрите, какой стол. Пуфик. Может, поэтому, наверное, это секрет, что он стал чуть ли не каждый день по-большому ходить в туалет. Мася, да ты моя сладкая. Вот она сидит такая тут. Ну, что такое? А тебя не пускают в мойку, да? В мойку не пускают тебя. Ты моя сладкая. Машушечка. Ну, ты моя бабулечка. Да, бабулечка ты моя сладкая. Машуша. Ну, что такое? Митька там гремит посудой. Вот ты какого будешь здесь намывать, Мить? Давай уже, вылазь. Чур! Давай. Митя. Митя. Ну, каши. Он меня уже перестал слушать. Митя. Тарелками громыхляет, вилками. Давай, вылазь. Митя. Мась, ну что за такое? Вот так вот они бандой работают. Я поэтому вот еду, когда размораживаю, я теперь ее в соседней в кладовке размораживаю. Потому что вот здесь вот сколько раз там стояла, она там в кастрюльке или в кружке сверху прикрыта. Он вытаскивает, снимает крышку, вот, как енот. Да, Митя енотоподобный, посмотрите. Чё? Митя. Чё, мяу? Митя. Чё, мяу?
Давай вылазь. Вылазь. Мить. Чего, мяу? Не хочет. Тебе халат принести белый? Ты хоть с моющим средством мой. Все? О, теперь твоя очередь. Ты пойдешь, что ли? Митюр. Да? Ты тоже что-то вот. Да что такое? Вы прям все такие помощники. Да, что ты моя сладкая такая. Ой, да ты, ой, да что ты. Ой, да, ой. Что такое? Ну давай, я тебя тоже подсажу. На стульчик только можно? Ну, Саша, на стульчик ты моя сладкая. Подожди, дай я тебя другой рукой. Я же не могу левой тебя взять. Давай, иди ко мне. Иди, моя маленькая. Вот так вот. Да что ж такое-то? Давай, вот сюда. На стуле, давай, на стуле. Все. Тоже понюхать надо. Все. Ой, потом вот после каждого вот этого захода, друзья, я, конечно же, мою поверхности. Я не оставляю все это дело без присмотра. Конечно, мою все. Это я на случай, если кто-то начнет мне замечание делать, что фу, как же так, у тебя кот по полу ходит, а потом на столы. Я беру тряпку, каждый раз мою. Вот. Знаете, мне не трудно, честное слово. Перед каждым приемом пищи, да, мою, потому что знаю, что наверняка там мог побывать кот. Вот. Отшугивать и прогонять не хочу, потому что это цель у кота. Кот особенный, вот, с врожденными, скажем, такими, ну, нехорошими болезнями, ну, не болезнями, а отклонениями. Поэтому, ну, пусть хоть этому порадуется. Он теперь пошел, видите, довольный. Он, типа на охоту сходил, добытчик. Да, Масюш? Тетюзя хочешь, да? Угу. А чем собака нельзя? Да. Потому что собака может упасть. Это кот не упадет, а собака упадет. Ну что такое? Тетя моя. Ну что там? Тоже как Митька упираешься рогом. Ой, Митя научил точно. Ой, мультики мои. Мимасы. Давай, слазь. Ой. Ой. Вот так. Все. Не задави кота. Кто тебя будет потом мандарины сбрасывать? Да, Мить? Тень навела на плетень. Все, Мася, все. Не надо меня облизывать, все. Мася. Коту хорошо. Все, поужинал? Позавтракал или пообедал? Мить. Как говорится, дело сделал, гуляй смело, да? Поработал, помылся. За папой неряхой, который оставляет грязную посуду. Вот можно еще не только на огонь, воду и наблюдать за теми, кто работает, а еще и за умывающимся Митей. Ну, вздохни еще. Вот так, как ты любишь делать. Это твой коготь валяется. Да. Зачем ты его ешь? Да ешкин кот. Коготь твой.
Ксюш, угомонись. Ой. Мася, я тоже тебя люблю. Да. Все, все. Ох, вот так и живут мимасы у нас. Все.